Здравствуйте, вы на канале Ирины Воловик. Знаю отличный рецепт от кашля. Причем от любого кашля, от сухого, от мокрого и даже от застарелого кашля. Когда все испробовали и ничего не помогает, этот чай точно поможет. И, к сожалению, ни один врач не пропишет такого рецепта. Будут выписывать только таблетки. Беру 3 лавровых листа и ломаю их. Помещаю в посуду, в которой можно варить. Эмалированная, стеклянная, либо с каким-то покрытием. Далее мне нужен будет корень имбиря. Такой кусочек имбиря очищаю. Такие мелкие кусочки. Заливаю водой 300 миллилитров и ставлю на плиту. Вода закипела, я делаю огонь потише, так, чтобы кипение было не бурным. И кипячу 5 минут. Прокипело 5 минут, выключаю и накрываю. Если есть крышка, значит крышкой, либо вот так. И оставляю минут на 7, на 10 настаиваться. Чай настоялся, и я его процеживаю. Он должен иметь температуру 45-50 градусов, не больше. Добавляю сюда чайную ложку меда. И лимон по вкусу. Несколько кусочков. И можно выдавить еще из сока. По своему вкусу, чтобы было вкусно. И лечебный чай готов. Пить такой чай нужно 2-3 раза в день. Днем через 30 минут после приема пищи. Вечером на ночь нужно выпить такой чай. И тогда спокойная ночь без кашля вам обеспечена. Каждый раз чай нужно заново готовить. Тогда эффект гораздо лучше будет. Сколько по времени лечится кашель, нельзя сказать определенно. Моя знакомая весной попала под сильный дождь, промокла и заболела. Когда у нее начался кашель, она сразу же начала лечение именно этим чаем, никакими таблетками. И за 2 дня у нее прошла и простуда, и кашель, и все неприятности с этим связанные. Потому что она сразу начала лечение. Если же кашель застарелый, естественно, лечиться будете дольше. Может быть неделю, может быть 2. Опять же, все индивидуально. Несмотря на то, что чай этот очень полезный, все-таки имеются противопоказания. Кому нельзя пить такой чай? Тем, у кого холецистит, патологии почек и печени, нарушение белкового обмена, индивидуальная непереносимость, язвы органов пищеварения. Беременным кормящим женщинам, здесь особенно беременные женщины, потому что бывает, что отвар лаврового листа вызывает кровотечение. Хотя я не знаю ни одного человека, у кого это случилось, но все же есть такое предупреждение. И детям до 8 лет тоже нежелательно лечиться таким составом. Всего вам самого доброго, до новых встреч!